Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро. Думайте про себя, дорогие друзья. Давайте посмотрим, что спешит вашу жизнь. Посмотрим сферу, да, в какой сфере и какое событие. А вы почувствуете, для вас ли этот расклад, насколько он вам резонирует. Смотрите, когда приходит к нам какая-то информация, это означает, что там есть что нам услышать, но поймем мы это, не поймем, примем либо не примем, это другой вопрос. Но что бы ни происходило, что бы ни поднялось у вас во время просмотра какой-либо информации, вот именно с этим и нужно вам просто поработать. Негатив, либо неудовлетворенность, либо, может быть, хочется покритиковать, еще что-то, да, вот с этим нужно просто поработать, ведь на то и есть другие люди, чтобы мы об них учились. Итак, дорогие друзья, давайте посмотрим. Гремит, стучит, к тебе бежит. Гремит, стучит, к тебе бежит. Гремит, стучит, к тебе бежит. Что же это? Что же это? Гремит, стучит, к тебе бежит. Ой, ну прекрасно, замечательно. Смотрите, сейчас у вас будет выход. Значит, здесь у вас есть какая-то ситуация по суду. Либо вы как еще лямку тянули. Здесь и королева мечей перевернутая, да, то есть отсюда будет выход. Здесь, может быть, вы долгое время не было ясности в каком-то деле. Не могли, не понимали, как его закрыть, если я не знаю, что там происходит. Возможно, идут какие-то процессы. Ну вот, когда по мечам так же самое, это информацию ты ждешь, либо ответ ты ждешь, либо ты ждешь ясности, да, вот реально увидеть сейчас на данный этап, на данном этапе, как развиваются события в моей важной для меня, потому что королева мечей, мне это важно, да, это поможет мне какая-то ситуация защититься, почувствовать себя на своем троне успешно. Здесь, когда уходит такой голод. Может быть, у кого-то, видите, может быть, кому-то и не хватало здесь. Прям королева мечей, это когда вот, ну, я вроде как, у меня есть статус, внутреннее состояние мое, ну, и социальный статус, он у меня есть. Но он не подтвержден, например, финансово, бывает такое, да, то есть тоже период какой-то, это же не навсегда, нужно что-то пройти. То есть, скорее всего, вы здесь что-то сейчас еще проходите, еще в данный момент суд перевернутый, вот мы сейчас смотрим, да, вот, поэтому суд старший аркан, поэтому ситуация уже у вас может быть, либо что-то вас разозлит, но тогда вы вспомните, вот в ближайшее время, если вас будет что-то злить, здесь может быть, ну, непонятная будет ситуация, тогда вспомните, возможно, такая ситуация у вас уже была. Страшный суд, бывает, что нам нужно как бы повторить даже иногда урок, да, вот сдать его на отлично, по страшному суду. В принципе, да, это кармическая карта. Здесь может возвращаться к вам ситуация какая-то. Либо человек из прошлого, ну, опять-таки, со своей ситуацией, с которыми вы еще пока не расставили точки над «и». Вы в каком-то процессе, да. По королеве я отстаиваю свою позицию, свою точку, свое желание знать, свое желание иметь и так далее. Я отстаиваю, да, королева мечей – это та, которая готова защищаться. Если вы мужчина, вы можете иметь дело с такой королевой мечей, которая, соответственно, да, вот если как-то с ней по-старому, если это ваша бывшая, например, то здесь не прокатит, здесь так же самое будет вам отворот-поворот, нужно по-другому. Страшный суд говорит о том, что ситуация эта должна закрыться, неясность закрыться, да, и вот непонятность, напряжение так же самое здесь должно уйти. Вы выходите, будете выходить в тройку пентаклей, но еще раз, по страшному суду нужно закрыть какую-то ситуацию, то есть пройти ее на ура. Если найти какую-то нужную информацию, да, вот по мечам, значит, нужно рыть до тех пор, пока вы не найдете. Если какие-то документы, еще что-то сделать, если наладить, например, открыть какой-то банкинг, научиться пользоваться чем-то, да, тоже это интернет, какие-то, может быть, приложения, еще что вам здесь поможет, здесь все это нужно преодолеть, не откладывать в долгий ящик, да, а брать это к себе на вооружение. Так же само люди из прошлого здесь могут прийти, но опять-таки вам нужно расставить точки над «и». Либо, например, когда вот бывает ситуация, когда ты сотрудничаешь с человеком, но у вас договоренности, они все-таки, они устные.
То есть не прописано. И потом люди начинают вилять, и они их не придерживаются, и начинается: я неправильно понял, еще что-то. То есть когда тебе было хорошо, все правильно поняли. Как только тебе нужно, чтобы человек конкретно выполнил свою функцию, сразу задняя, понимаете? Вот здесь такое. Тогда в этот раз, если вы все равно обязаны, ну, вам нужно по каким-то причинам с такими же людьми, либо такая же схема сотрудничать, значит, нужно прописать. Я делаю, мы соединяемся. Тройка, вы с кем-то объединиться здесь можете для того, чтобы получить больше. Тройка пентаклей, да, я выхожу в расширение. Здесь даже, может быть, и какие-то жилищные вопросы могут тоже решаться, какая-то документация. То есть пентакли — это тоже всегда про документы, которые приводят, ну, к ресурсу, к деньгам, да, либо что-то продать, либо что-то купить здесь, что-то вложить. Когда я провожу инвентаризацию, что у меня есть и сколько, куда я тоже могу вложить. Ну и так же самое, когда ты ищешь и думаешь, с кем посотрудничать, чтобы усилить друг друга, да, и больше опять-таки здесь получить. Еще раз по суду помните, нужно сделать по-другому. Не делайте здесь, не наступайте на одни и те же грабли, потому что будете фактически опять-таки злиться. То есть не будет результата другого. Если это какие-то договоренности, значит, смотрите, может быть, была ситуация, когда опять-таки вы о чем-то договорились, потом люди, да, вы время потратили, много рассуждали там обо всем, вроде как договорились, потом люди отошли и начинают вилять хвостом. Значит, нет. Значит, нет, значит, вы конкретно, ну, то есть все равно показываете свою позицию. Мы сейчас договорились, значит, давай сейчас. Что-то мы уже подписываем тогда, да, если вы чувствуете, что может у вас быть какое-либо здесь повторение. Нужно сделать по-другому. По пентаклям вы должны иметь свой расчет, где я в этой ситуации. Не нужно, здесь вот еще может быть, знаете, о том, что не нужно уступать. Вот наоборот, я еще и с кем-то объединюсь, если вы сейчас меня будете опять что-то мне не давать, что-то закрывать, какие-то дороги, да, не давать мне нужную информацию. То есть я тогда хорошо, я тогда объединюсь с другими людьми, я все равно получу свою информацию, свой ответ, еще что-то. Что здесь вам поможет? Скорее, давайте про суд все-таки. Какая это, скорее всего, будет ситуация? Вот в какой сфере вот этот страшный суд? Страшный суд здесь о чем? О чем? Тут жезлов, что-то новое, может быть, нужно по королеве мечей быстро реагировать, может быть, вы раньше оттягивали, например, ну, потом подумаем, здесь новая дорожка, может быть, новый проект, когда нужно именно зайти, возможно, еще по тройке вы получите предложение, вас может кто-то срисовать, считать, но в плане, что вы в чем-то специалист, да, вы нравитесь другому человеку, либо людям, и они могут вам что-то предложить, и тогда по тузу жезлов, что тебе поможет быть решительным, иди вперед, возможно, да, королева мечей, да, это импульсивность, это вау, я быстро, я лечу, я мчусь к своей цели, да, вот я принимаю предложение уже сейчас, да, я готов там и так далее, вот, и туз жезлов говорит, тебе нужна вот эта энергия, то есть входи в новое, входи, у тебя 100% есть масса каких-то проектов и других знаний, чтобы ты все равно мог получить, да, вот это обновление, ведь суд — это возрождение, то есть не думайте, что если когда-то не повезло либо с людьми, либо в объединении, либо не повезло раньше, ну, когда, знаете, вот ты думаешь, что не везет, когда твой бизнес развивается, но нужен же процесс, нужно понимать, а хочется, ну, кушать сегодня, да, поэтому здесь такое, может быть, не везло, то сейчас так же само. Не нужно думать, что с другими людьми, тем более, если ты по-другому сделаешь, да, сделаешь все правильно, с договоренностями прописанными. И это очень важно в отношениях, поверьте. Я на этом собаку съела, и меня чуть не съели. Поэтому нужно все прописывать, дорогие друзья. Все, даже вот какие-то, если у вас вы только начинаете новый проект, может быть, у вас нет еще бизнеса, вы пилотный проект, вы думаете, пойдет, тогда вот мы будем налоги платить, например, да, вы все равно между собой должны поставить подписи, потому что это уже есть обязательство. Бизнес, деньги — это обязательство. Здесь не должно быть дружбы, семьи, со всеми нужно разговаривать, да, что здесь мы сотрудники вместе, даже если семейный бизнес, вы объединяетесь, здесь мы вместе, каждый отвечает за свою сферу, здесь не надо, что мамочка, ты за меня сегодня поработать, завтра и послезавтра, а зарплату ты мне дай. Здесь так не делаются дела, понимаете, если нет вот этого разделения, тогда невозможно, тогда лучше не делать, ну, самому по тройке не обязательно объединяться, вы можете кого-то использовать как специалиста, какую-то взять, но опять-таки консультацию, еще что-то, да, вот, либо информацию от другого человека, как вам вот выйти в это расширение, в тройку, в стабильность, когда у меня достаточно клиентов, когда то, что если что-то делаете руками, еще что-то, да, вот производите.
меня ценят здесь по тройке, меня уже оценили, меня увидели, меня заметили, если это, например, на производстве каком-то, да, здесь тоже, возможно, ну, могут предложить, например, да, какую-то другую должность, потому что здесь человек тоже один из, сидит себе спокойно, да, и какие-то там бумажки, может, еще что-то с этим работает. Поэтому здесь вам нужно быть решительными. Туз жезлов не нужно бояться, да, нужно отреагировать. Всегда, смотрите, вот если вы не уверены в каком-то предложении, очень помогает, когда вы его сначала все-таки берете, вы говорите, слушайте, вот это может быть неожиданное, да, например, для вас предложение такое, по тузу, это может быть неожиданное предложение, вот, и вы тогда скажите, как есть, например, вы сейчас не готовы дать ответ, так и говорите, вы не даете зря надежды. Вот почему негативно, когда ты полностью сначала соглашаешься, а потом говоришь, что нет, я подумал. Ты сразу говоришь, что я подумаю, ведь ты надежду даешь, тебе тоже потом кто-то даст надежду и также ее заберет, ну, как бы, да, по-другому потом ответит тебе. Вот, поэтому здесь нужно отреагировать и взять, если вы сейчас не готовы, взять на себя ответственность прям в эту секунду и дать прям ответ, скажите, мне нужно время на то, чтобы подумать, и все, это хорошо, это нормально, и наоборот, это ценится, да, что человек не просто там в омут с головой, тоже смотря какая ситуация, но опять-таки здесь, чтобы у вас не было потом внутреннего конфликта с собой, да, королева мечей, я опять на себя злюсь, потому что, ну, что-то я опять не удержала, либо что-то не защитила и так далее, да, вот себя в данном случае, поэтому по тузу жезлов будьте уверены, идите вперед, у вас все здесь прекрасно получится, то есть тройка будет иметь хорошее развитие, да, тройка всегда это увеличение, улучшение. Давайте посмотрим, какие могут быть подводные камни вот в этой всей ситуации, да, подводные камни. Смотрите, семерка жезлов, подводные камни, это когда, здесь, когда я победил уже, возможно, не нужно будет, семерка жезлов, я хочу уточнить, о чем семерка жезлов, потому что это когда я уже победил, ага, подводные камни, смотрите, вы можете, как бы вас, ну, объединиться, либо пойти вперед, сразу воспрячь духом, это хорошо, но здесь вы можете, видите, сразу слить энергию, либо даже деньги и ресурсы, потому что тройка, когда это надмерная какая-то гулянка, это надмерный шопоголизм, когда вы потом можете пожалеть об этом, то есть здесь, смотрите, взяли какую-то победу, предложение получили, но, пожалуйста, как бы это только начало, да, вот не нужно сразу оставаться голому и босому, как вот этот человек, который стоит на горе, он победил, конечно, да, вот, но сейчас именно семерка и говорит, ты можешь сейчас отдохнуть, приведи себя в порядок, ты уже молодец, да, конечно, может быть, здесь еще раз спросят, да, ты точно здесь хочешь быть главой, ну вот, через какую-то ситуацию, там, главным, точно ты победил, вы такие, да, видишь, у меня 7 жезлов, сейчас закидаю, все, вот. Но здесь главное не уйти в беспробудное, может быть, даже пьянство. Ну, простите, я понимаю, что не все пьют, но реально вот такое по тройке кубков перевернуто, да, то есть много этого. То, что не нужно. Может быть, иногда люди, вы знаете, они объединяются иногда, например, в профессиональной сфере, тоже это ошибка. Например, объединились по поводу какого-то проекта, и они сразу, да, вот они познакомились, знакомятся, и они начинают, там, кто-то влюбляется в кого-то, и начинаются вот эти, особенно если 3 человека очень часто, да, вот им нужно, у них соперничество, но им нужно сейчас, а ведь они объединились по делу какому-то, им нужно это соперничество, дух в дело, а они начинают это в отношения, и, собственно, ну, далеко сильно вот такая фирма какая-то, она не идет, да, такое дело не идет, нужно тоже здесь разделять, вот здесь вот прям вот этим фонит, разделяйте, не нужно уходить в треугольники, здесь может быть будете объединение вместе праздновать, кстати, тройка кубков, и, ну, то, что я сказала, можете зайти в какой-то треугольник, это все равно вам будет мешать, нужно все-таки разделять, это идеальный вариант, когда деньги отдельно, отношения отдельно, все, потому что деньги это всегда соблазн, деньги это от дьявола, это материально, материально это дьявол, да, вот, и он, и у каждого из нас есть, поэтому здесь не будите вот своего зверя, не портите какие-то вот такие, пусть будут заземленные из расчета дружеские отношения, крепкие, да, вот такие партнерские, ну, дружба, партнерство, вот это классно, когда ты дружишь, ты уважаешь человека, с которым ты дружишь, вот это замечательное отношение, поэтому все у вас получится, главное здесь
не празднуйте раньше времени, еще так хочется сказать, да, то есть оставьте эту энергию для прорыва, а потом вы все успеете потихонечку, доставите себе удовольствие, вот, поэтому с уважением, София, всего наилучшего вам, усиления, мудрости вам, конечно, здесь на пути, и получайте, принимайте свое расширение с радостью.